Такой вот она. Ну, она, видишь, что трясется. Пойдем, сходим еще раз. Еще раз пройдемся. Ай, быстрее надо отсюда. Ай. Холодная прямо вода. Чересчур холодная. Вон туда мы все хотим, соли сходить. Не получится у нас, наверное, туда сходить. Сейчас попробуем. А нет, получится. Дальше надо. Я бросила тапочки, чтобы Лера меня сфотала. Она кричит: эй! Да. Не поняла, да? Юмора, что это было? Там такой фонтан, это. Помнишь, тогда фотались, он маленький был. А сейчас он прям напор такой-то. Ага. Вот эти. И это, свою камеру, да? Ой, утопила. Смотри, вот как бьет, да? Смотри. Смотри, как бьет хорошо. Ой, доча холодная, да? Там вообще очень ледяная прям. Меня ноги прям свело. Ой-ой-ой, я боюсь. Скользко. Одень мне тапки. Вот я и хочу. Она там тапки упор будет. Смотри, прям вообще потоп всемирный. Ого. Мне тогда казался, что он большой водопад был. Ну, в смысле, это долго подниматься, а здесь маленький. А на фотках смотришь, он длинный. Ага. О, какой скользкий стало на скользкую эту. Ой. Не знаешь, куда встать. Ой, фух, все, пролезла. Вот здесь мы не смогли пройти. Это я вот так хотела здесь пролезть, нифига себе.
Я не смогла бы, да? Ну, какие камни. И вот здесь хотела пройти, когда вода была. Смотри, Красивые. Будешь? На подделке. Там находишь. это коряга. Интересная коряга получилась. Смотри, какие эти ракушки. Ракушечки маленькие. Ой, бедненькие, наступаем на них. На эти ракушечки. Ну вот, добрались мы. О, здесь. Представьте, когда здесь шторм. Ой, ужасно. Ну. Ой, чайки здесь. Во. Оля, а там открывается пещера, наверное. Туда идти. Вон они где. Я хоть себя сниму, вот. О, где я стою. Одна на острове, меня здесь оставили. Я Робинзон Грузов. Никого нету. Помогите. Ой. Оля ходит. Дует, как сильный ветер. Так, Оля ходит. Ну-ка здесь. Оп. Че, пойдем туда дальше? Мы там-то с тобой ни разу не были. Ну вот. Всякие сетки. Рыболовские. Камушки, камушки вот такие вот, какие кругленькие, хорошенькие.
Ой, шатает меня. Ракушечка такая. Ладно, поднимаемся сюда. Ой-ой-ой, скользко. Ой, провалилась я. Ой. Что это такое? Камень такой, что ли? Интересно, камень сюда. Я буду как яйцо. Думала. Ой, как неприятно ходить по ней. Неудобно ходить. Камушек какой. Я еще простыла. Совсем сейчас заболею. Ой, как по камням так больно ходить. Здесь пятки. Нет, они не подойдут. Вот это. Пятки чистить. Неудобно. Ну вот. Чаечки там. Ладно, прогуляемся туда. Посмотрим. Я не была ни разу здесь. Говорят, здесь акулы бывают. Приплывают. Акулы. Ну. Ой, вода какая холодная здесь.
Да, сегодня я что-то находилась. Прям ноги болят. Вон туда бы сходить нам. Оля! Оля! Пошли вот на эту скалу. Сходим. Ой, что-то у меня спина разболелась. Прям сильно болит. Я столько не ходила, наверное.